По итогам апреля дарим iPhone 17, аэрогриль и робот-пылесос. Каждый месяц мы готовим приятные подарки участникам нашей партнерской программы. Присоединиться к ней может каждый, кто хочет вместе с нами помогать людям выбраться из финансовых проблем. Я уверен, среди ваших знакомых есть люди, у кого сложности с кредитами и долгами, и в ваших силах им помочь. Сделайте доброе дело, порекомендуйте нашу компанию, и ваши знакомые получат надежную поддержку юристов. А вы станете участником нашей партнерской программы и сможете претендовать на один из подарков: iPhone 17, аэрогриль или робот-пылесос, помимо выплаты, которую мы платим от 5 до 10 тысяч рублей за каждую успешную рекомендацию. Чтобы узнать подробности, напишите мне слово «друг» в комментариях или личных сообщениях.